Так, заехал какой-то Сикросов. Какой-то у него очень нездоровый звук. Ну, вот тот самый Citroёn. Прогревается, пропадает. А, это дизелек. Есть понимание, что это? Это вот Сикросов 10-го года, 145, который скрипел. Что скрипел-то в итоге? Сам ремень скрипит. Ремень? Ремень, да. То есть ремень под замену? Да, изношенный ремень, его надо менять. А здесь что? Здесь пока что ничего. По ходовой больше никаких рекомендаций? Позаду вот сами блоки продолжат оторваны. Ага. С той стороны видно наглядно. Ага. Вот. Ага. Ну они вон такие все трухлявые. Потрепанные. Больше ничего, да? Сливаем охлаждающую жидкость, сливаем масло и меняем фильтр. По дизельному маслу сложно определить, да? Оно черное после нескольких оборотов. Это новый дизельный ремень, да? Сейчас разоследует целая история. Там все сложно? Да. Ну, так по нему особенно ничего не скажешь. Может быть уставший, но в целом вполне работоспособный ремень.